камера, есть камера, есть, пожалуйста, хлопните в ладоши. Это знамя, символ. Для орков он означает, что я достойный воитель. С ним меня впустят в город. Безымянного героя я помню, естественно, по второй готике, которую я когда-то давным-давно озвучивал. И я помню, что мы озвучивали очень-очень-очень долго. И возвращаясь к этому герою, аромат, упомянул, то есть у меня уже были какие-то представления о нем. Мне пришлось вспомнить все, что я знала про первую готику, посмотреть, что там было, и вспомнить, как вообще происходила запись в 2001 году. Там было вообще все другое. Ты хочешь какие-нибудь записать? Когда я могу стать твоим учеником? Вернуться к персонажу было приятно. Послушать себя, я послушал, как я делал, естественно, безымянного 20 лет назад. Это вызвало... Буря эмоций в том плане, что я поржал, как, как я пытался быть взрослым. Я тогда был сильно моложе, голос моложе, а герой все-таки не мальчик. Сделать сейчас уже по красоте, что называется, было приятно. Я собирался сказать, что это не твое дело, но вообще-то ты мог бы быть полезен. Еще разок. Да, мне кажется, он вначале прям принимает решение. Мы слышим, да, да, как да, он Да-да-да, я, я это понял. Ксардос ага. он развивается э, в перспективе трех готик. И если в начале он не влияет на выборы, то в третьей готике он действительно влияет на финал и выбор его позиции героем а или э, э, позиции других там э, богов. Во многом зависит от того, как Сардер ведет диалог с героем. И я думаю, что вот эта эволюция Ксардоса от первой готики через вторую к третьей это доверие этому персонажу и чуть-чуть тому, кто озвучивает. Но ведь ты побывал в храме спящего и своими глазами видел, что угроза действительно существует! Почему же это заботит тебя меньше, чем дурацкая куча руды? К тому же, разве мы не сошлись на том, что если следовать грандиозному плану Сатураса, нас ждет в лучшем случае неудача, а в худшем взрыв, который всех погубит тогда было не так много игр, и какая-то игра, которая там типа крупная выходит, она, конечно, моментально становилась популярной, но у «Готики» есть такая фишка, которая, к счастью, сохранилась и в ремейке. «Готика», в отличие от вот современных игр, она не тащит персонажа, ну, игрока, она не тащит игрока за шкирку по сюжету и по миру, а она дает ему возможность подумать. С Мильтоном у нас есть некая общая черта, что мы оба с ним немножко душнило, что он существует вот на таком, вот как бы, а, да, извини, а, да, хорошо. Он немножко зазнайка, есть такой у меня, не скрываю. Но в то же время мы все-таки чуть-чуть разные, в силу, опять же, наверное, какого-то тембрального отличия. Потому что в процессе записи приходилось немножко поджимать и поджиматься. А, «Боюсь, этого сложно добиться. Со времени создания барьера ученики взяли только меня, и то лишь потому, что я оказал услугу господину Каристо. Иными словами, пока не сделаешь чего-то, что привлечет его внимание, твои шансы невелики. И, разумеется, ты должен стать своим в старом лагере». И когда мы делали кастинг, приходили люди, ну вот они приходили на живой кастинг, и люди, которым, допустим, лет 30, они страшно все были счастливы в этом участвовать, потому что они все говорили, боже мой, это игра моего детства, я все сделаю, чтобы, типа, давай, давай запишем, типа, 100 дублей, я хочу попасть, я хочу в этом участвовать, типа, это очень круто. Мне не разрешалось пользоваться компьютером, отец пока разбирался в этих новых технологиях, но вот спустя несколько месяцев он пришел очень довольный с работы и говорит, у меня для тебя подарок. И приносит диск «Готики, мы установили, и тут начинается вот эта первая заставка. Нас унесло туда сразу, я, а, я и дальше было первое появление персонажа, будет, который говорит, меня зовут... Да мне наплевать, как тебя зовут!» новичками. Отвечает Диего, я поворачиваюсь на отца и говорю, «Это что, ты? Это ты?» Он говорит, «Да, да, это я». Ну, играй, играй, продолжай. Он посидел еще минут 15, вот получил свое удовольствие и ликование, а я пропал в этом мире, ну, чтобы не соврать, наверное, я полгода играл в эту игру. Ну, в, в нынешней записи изменилось только то, что был режиссер Иван Жарков замечательный, который в игру играл и знал, где и как произносится фраза. Подчас... Дело в том, что скрипт для записи сделан так, что не всегда понятно, на какую фразу герой отвечает. 20 лет назад фраз других персонажей вообще не было. Были только фразы безымянного и все. То есть было вообще ничего не понятно. Сейчас есть фразы других персонажей, но очень часто они идут в разнобой. Только наличие Ивана помогала э, ловить контекст. Вы не сможете совладать с таким мощным магическим зарядом. Но дело не только в этом. Ксардос понял, что повлияло на заклинание при создании барьера. Все дело в спящем. Да, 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 да. Я огромный фанат Готики. Я играю в нее ну, с момента релиза. То есть, это одна из моих любимейших РПГ вообще, в принципе, в жизни. Я даже на свич ее купил, что всегда с собой было. И да разумеется когда ты пишешь особенно вот сейчас э, делает ремейк и это очень сильно помогает в плане ну я в полностью в материале то есть я знаю про что разговор идет что к чему и почему что зачем идет и в плане как ну, режиссера это действительно очень сильно помогает когда ты точно знаешь полностью всю картину от начала и до конца. Это ты перечисляешь, что «я сделал это, я сделал это, я сделал это». следующую реплику видишь «мне надоело быть мальчиком». А? Типа вы меня вот здесь уже своими заданиями сидите. Конечно, ему мешают те качества, надоело. которые его тащат к звери на его природе. Он раздражителен, да, довольно нервный. Здесь правильно кастинг проведен. Я такой, я такой. Я не так давно только на портативной приставке перепроходил первую часть, и, и я, я вот было, играл, бесконечно. гадал, кого бы ему мог кого И вот, ну, то, с чем я жил, условно, все эти годы, лет 10-15, сколько я в это играю, вдруг я к этому прикасаюсь как актер по работе, и для меня это такой балдежный трепет. Это добавляет в первую очередь ответственности. Ответственности действительно перед фанатской базой, перед людьми, которые будут играть. Потому что, еще раз говорю, есть оригинал, есть в оригинале уже четко прописанные образы. И мы не можем взять и Сатуруса омолодить, например. Понятное дело. Тебе не хочется облажаться? Тебе хочется, чтобы это было максимально правдоподобно, и э, какие-нибудь вкусные фразы были произнесены вкусно. Поэтому какое-то время ты еще так вот с этим ощущением борешься такой, «Ой, я озвучиваю готику. Я 20 лет назад в нее играл, а вот теперь ее озвучиваю». Вот, надевай. Это будет получше твоих лохмотьев. Добро пожаловать в «Шайку». Смотри-ка, ты ему даешь одежду, которую носит именно в вашем лагере. Да. И это как а, бы немножко обряд признание. посвящения. Точно, это признание, поэтому сразу торжественно, чуть-чуть как а -а. торжественности сделай. Прекрасная моя Эвелина Новикова позвонила мне и сказала: А ты не можешь достать своего отца? Ну, вот позвони ему, попроси. Вот пришла Готика и просит его озвучить Диего. Я говорю, конечно, безусловно, я его терроризировал очень долго. Он говорит, да я уже там что-то сто лет не озвучил. Я, я говорю, да это не важно. Пожалуйста, от всего сообщества готики, я тебя прошу. Я тебя как сын прошу. Пожалуйста, сходи, попробуйся, пожалуйста. Я его уговорил. Он пришел, попробовался. Буквально через полмесяца, по-моему, позвонили мне и попросили тоже прийти попробоваться в готику. И тоже на Диего. К сожалению, у отца голос стал намного старше. И на Диего он сейчас не подходит. А мой голос еще достаточно молодой для Диего, но это была бы великой честью озвучить этого персонажа. Иногда даже приходят артисты, которые ну, лучше помнят, потому что они Действительно, фанаты. И это очень упрощает. И это на самом деле колоссальное удовольствие, когда ты работаешь с человеком, которому ты, во-первых, ничего не должен рассказывать. Ну, не то, что мне, типа, там жалко рассказать лишний раз. Но когда человек уже с горящими глазами заходит, и когда он полностью заряжен на то, чтобы сделать круто, для него это что-то значит, это всегда невероятное удовольствие. Невероятное удовольствие работать с человеком, который не просто пришел сделать работу, а который пришел осуществить свою детскую... Мечту. Вам могут рассказать, что учитель Федор Сухов привел Гланса вот звучать. Было ровно наоборот. Он меня привел в звучание, а не на... вот я ему признателен и благодарен. Мне очень приятно, что мы вот в одной игре, и самое главное, он действительно он и в жизни такой постарше меня и учитель, и в игре история повторилась, и это здорово. Для меня готика, конечно. В первую очередь не локализация, не озвучка, а музыка. И в первую очередь, я думаю, как раз вот это чувство родное, оно возникнет именно из-за той самой спящий. музыки. Куда вот мы, например, с одним артистом писали его роль. И <с> что-то у меня настроение было забавное. Я включил музыку из старого лагеря, положил. Он, конечно, смеялся сперва минуты три. А потом как-то вот он проникся вот этим настроением, давай, когда ты идешь по старому лагерю, вот играет эта музыка. Небольшое ощущение, что вот ты прикоснулся к чему-то такому вечному, к такому что-то дорогому для тебя. Я очень жду от игр и от готика. Вот она для меня вот эволюционно готик, прям мир готики. И от ремейка, и от нового поколения, которое сыграет, и с папами вечером обсудит, как они играли. Я вот этого диалога поколения очень жду. Я жду, что в отзывах игроков кто-нибудь напишет, я сыграл, мне 20 лет, и говорил со своим батяне, которому 45. Мы друг с другом столкнулись и до утра выясняли отношения. Потому что у нас разный взгляд на прохождение «Готики-2» или ремейка «Готики-1». Я вот этого жду. Диалога поколений и вообще диалога. Я очень жду ремейк. Я очень хочу в него поиграть. Я обязательно буду играть с детьми, потому что они сидели, смотрели, как я в оригинальную Готику играл, и теперь вот в новую, обновленную, со всей этой красивой графикой поиграть с новыми правилами. Вот сейчас мы сделали хорошо. У нее новая графика, новое все и уже современная и я с удовольствием я рад что я не поиграл в нее тогда в общем теперь, теперь я ее пройду с удовольствием и тем более я знаю какие-то секретные моменты которые не знают игроки соответственно смогу больше получить от игры Я вчера ухохотался. Э, впервые в жизни увидел ролик на фразу Латара: Ты даже не гражданин, который озвучил. Это такой чудесный э, товарищ это все смонтировал. Дай небо ему здоровья и творческой радости. Я увидел, что у сообщества замечательное чувство юмора. Все веселятся, радуются и при этом не теряя серьезности. Я могу проиграть микрофон, например, как это было. Давай. Проиграй, пожалуйста. Что мне нужно сделать, чтобы получить доспехи, как у тебя? Да. Что мне нужно сделать, чтобы получить доспехи, как у тебя? Что? Ты даже не являешься членом ополчения. Ты даже не гражданин. Как ты даже думать смеешь о том, чтобы носить доспехи паладина?